Очень необычная обстановка была. Сделаем первое пробное свидание секунд на 40. Скорее всего, вы будете смеяться, вам станет неловко. Это абсолютно нормально. Пробуйте почувствовать человека и слиться с вами в одном взгляде. Пересадку дается 30 секунд. Первая часть пересадки. Не думала, что так будет тяжело смотреть иногда в глаза. Причем с некоторыми было очень легко, вот сразу. И даже время пролетало очень быстро. Вот. А с некоторыми так вот смотришь, уже долго было очень. Думаю, можно сразу, даже не говоря ничего, определить, твой человек или нет. Но я выбирала, чтобы... они мне понравились, и я должна была почувствовать, что я им тоже понравилась. И, чтобы понять, свой человек или нет, контакт глаз – это самое главное, я считаю. А слова – это уже дальше, уже человек начинает думать головой, а глаза – это вот как чувствуешь. И я надеюсь, что сейчас у меня получилось найти своего человека. Я думаю, надо обязательно сходить, по крайней мере, один раз, попробовать.